Слава Богу, братья и сестры. Добрый день. Добрый день. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Аллилуйя. Аллилуйя. Слава Богу. Послушай. Возможно, я не знаю, как ты вчера лег спать, ты проснулся, я не знаю. Но послушай, у тебя вообще-то нету основания не радоваться сегодня. То есть просто, даже если у тебя обычно так бывает, но сегодня, нету оснований. Христос воскрес, послушай. Если Он не воскрес, то тщетна твоя вера, тщетна моя вера. Значит, мы теряем свое время. Но Библия говорит нам, что Он умер, и в третий день Он воскрес из мертвых. Аллилуйя. И сегодня Он жив. И сегодня Он посреди нас. И сегодня Он здесь. Потому что, если бы Иисус Христос не воскресал бы из мертвых, тогда написано, где двое или трое собраны, а кто тогда посреди них? Тогда все, что мы делаем, теряет смысл. Ведь наши молитвы, они не услышаны, потому что мы молимся какому-то мертвому Богу. Христианство отличается от всех других религий тем, что у них есть кладбище, где похоронены или захоронены, я не знаю, как там правильно, их вожди, их учители. Но у нас есть могила, который свидетельствует о том, что его там нет. Аллилуйя. У нас есть могила, которая свидетельствует о том, что его там нет. А у них есть могилы, которые говорят о том, что он тут похоронен, что он был. Нам не нужно доказывать, что он был. То, что он был, он жил на этой земле, это факт. Есть могила, которая наоборот показывает, что там ни кости, ничего его там нету. Аллилуйя, дай Богу славу. Аллилуйя. Аллилуйя, Он воскрес из мертвых. Христос воскрес. Давайте будем радоваться. Радуйся, земля. Радуйся, земля, Христос воскрес. Радуйся, земля, Христос воскрес. Пусть радость наполняет твое сердце. Пусть надежда приходит в твою жизнь. Послушай, его там нет. Его там нет. Могила пуста. Он воскрес в третий день. Аллилуйя. И давайте просто благословим этот день. Благословим это служение. Откроем свои сердца. Подготовимся к тому, ко всему, что здесь будет происходить. Я верю, что Бог будет благословлять свой народ. Он будет благословлять тебя. Он будет благословлять свою церковь. Он будет благословлять каждого из нас. Откройся для прикосновения. Все, что будет происходить, послушай, это не театр. Возможно, какие-то вещи будут происходить, но это служение. И во время служения ты никогда не знаешь, когда Бог тебе прикоснется. Во время служения ты не знаешь, я буду ждать проповеди. Да нет, Бог к тебе уже во время первой песни прикоснется к тебе. Поэтому это уже начало богослужения. Будь готов принимать в любой момент, в любой секунде. Аминь. Аллилуйя, Господь, мы прославляем Твое имя. О, мы возвеличиваем Тебя, благий Бог. Мы возвеличиваем Тебя, святый, прекрасный, сидящий на престоле. Спасибо Тебе. Спасибо Тебе, Господь. Ты не мертвый Бог. Ты жив сегодня. Ты воскрес из мертвых для нашего оправдания. Ты воскрес из мертвых, чтобы, Боже, мы сегодня больше не умирали, чтобы мы переходили из смерти в жизнь. Господь, Ты воскрес. Ты победил смерть. Ты победил ад. Ты, Господь Боже, взял всю власть. И Ты сказал, вся власть отдана мне. Господь, вся власть у Тебя. Мы благодарим Тебя. Спасибо, что мы служим не мертвому Богу, не истукану. Мы служим живому, воскресшему, прославленному Богу. Мы служим Иисусу Христу. Мы служим Царю царей. Мы служим Богу, которому все возможно. Мы служим Вседержителю. Мы служим вездесущему Богу. Мы служим Богу, который небеса сотворил. О, спасибо Тебе. Мы благодарим Тебя за этот день. За этот воскресный день, Господь.
когда мы можем особым образом праздновать Твое воскресение из мертвых, когда мы можем еще раз засвидетельствовать о том, что могила пуста, о том, что Он воскрес, так как Он сказал, так и сбылось, так как Писание говорило, что Он воскреснет, Он восстанет из мертвых, Он восстал, ибо смертью невозможно было удержать Его, смертью невозможно было удержать Его, могила расторгнута, и Иисус, Сын Божий, Он воскрес как победителя, Он воскрес как победитель, и Он сидит одесную Отца, и Он ходатайствует за нас, аллилуйя. О, наш ходатай жив, наш ходатай жив. Наш ходатай жив, наш ходатай жив, Твой ходатай жив, наш ходатай жив сегодня. Он жив сегодня, Он жив сегодня, Он жив сегодня. Наш ходатай жив. Он жив сегодня. Послушай, Он жив. Он живой, Он жив сегодня. Наш ходатай жив. Благодарим и благословим Твое имя. Благословим это собрание. Благословим, Господи Боже, всех детей. Благословим, Боже, те, которые смогли с нами сегодня быть, те, которые не смогли. Благослови, Боже, каждую поместную церковь, всех церквей Божьих, где отмечают это просто потрясающее событие воскресения нашего Господа. Да будет имя Твое прославлено в этом городе, во всех домах. Пусть Иисус, Ты станешь Господом вселенной. Иисус, пусть сила воскресения просто покрывает нас. Пусть сила воскресения наполняет наши сердца. Спасибо Тебе. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Еще раз. Иисус воскрес. Иисус воскрес. Иисус воскрес. Аллилуйя. Аллилуйя. Слава Тебе, Господь. Хвала Тебе, на Бог. О, хвала Тебе, Господь. Вся слава, вся честь. Вся слава, вся честь, все благодарение наших сердец для Тебя, Иисус, сегодня. О, для Тебя, наш Бог. Мы сегодня собрались для Тебя, воздай Богу славу. О, Иисус, Иисус, Иисус. De mes péchés, tu t'es chargé sur le bois. C'est pour ta grâce seule que je suis pardonné. C'est par ta grâce seule que tu m'as racheté. Oh, oh. Merci pour la croix, ton amour pour moi. Oh, oh, oh. Ta grâce ne faillit pas. Oh, oh, oh. Merci pour la croix, ton amour pour moi. Oh, oh, oh. Ta grâce ne faillit pas. Rien ne pourrait me justifier, ton pardon est démérité. Tous mes efforts ne suffiraient à me sauver. C'est pour ta grâce seule que je suis pardonné. C'est par ta grâce seule que tu m'as racheté. Oh, oh, oh. Merci pour la croix, ton amour pour moi. Oh, oh, oh. Ta grâce ne faillit pas. Oh, oh, oh. Merci pour la croix, ton amour pour moi. Oh, oh, oh. Ta
может оправдать лишь Твоя благодать. Кто мог меня спасти, кто мог меня простить, кто мог освободить, кто может жизнь подарить, кто может оживить, кто может обелить, кто может оправдать лишь Твоя благодать. Кто мог меня спасти, кто мог меня простить, кто мог освободить, кто может жизнь подарить. Спасибо за крест, за любовь для меня. Сильна благодать Твоя. Спасибо за крест, за любовь для меня. Сильна благодать Твоя. Спасибо за крест, за любовь для меня. Сильна благодать Твоя. Спасибо за крест, за любовь для меня. Сильна благодать Твоя. Спасибо, Иисус. Спасибо Тебе, Бог, что Ты так возлюбил меня, что отдал Сына Своего Единородного. Господи, спасибо Тебе. Спасибо Тебе за Твою благодать, Бог, за Твою милость, за Твое прощение, за вечную жизнь. Я благодарю Тебя, мой Бог. Я благодарю Тебя, мой Царь. Аллилуйя, слава Тебе, Господь. Дайте Богу большую славу. Acclamons pour le Seigneur. Alléluia. Христос воскрес! Christ Christos est ressuscité. Христос воскрес! Christ est ressuscité. Поверь своему ближнему слева. Tourne à ton Скажи voisin ему de droite, de gauche, четко, членораздельно. claire. Христос воскрес! que le Christ est ressuscité. И пусть он тебе ответит: воистину воскрес! Il doit te répondre en vérité, il est ressuscité. Амен! И Амен. дайте этому Иисусу Христу воскресшему из мертвых Acclamons большую pour ce славу! Jésus. Дайте Иисусу большую славу! On acclame pour Аллилуйя! Jésus. О, аллилуйя, Иисус! Alléluia Jésus. Аллилуйя! Alléluia Jésus. Аллилуйя! Alléluia. Прекрасно, святые Божьи люди! C'est une bonne chose. Прекрасно собраться в Доме Божьем! C'est merveilleux de se rassembler dans la maison de Dieu. собраться, знаете, это Божья семья. Merci, c'est une merveille de se rassembler parce que Это c'est la famille de Божья Dieu. семья. C'est la famille de Dieu. Послушайте, есть ощущение, есть Божье присутствие, есть торжество, есть праздник сегодня. Il y a la fête aujourd'hui. Нету причины для печали. Il n'y a pas une raison pour que vous ne soyez pas joyeux. У тебя нету причины для печали, нету вообще, нету причин. Tu n'as pas de raison de ne pas être joyeux. Послушай, Écoutez-moi. Христос воскрес. Christ est ressuscité. И Он воскрес для тебя лично. Il est ressuscité pour toi Он personnellement. воскрес для меня лично. Il est ressuscité pour moi Еще personnellement. раз, с праздником. Encore une fois, bonne fête. И пусть Бог вас благословляет, пожалуйста. Et Дайте Богу большую Acclamons славу. maintenant pour Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Пожалуйста, Gloire à Dieu. присаживайтесь, пусть Бог нас благословит. Asseyez-vous, que le Seigneur nous bénisse. Присаживайтесь. Аллилуйя. Alléluia. Asseyez-vous. Прекрасно быть в Доме Божьем. C'est merveilleux donc dans la maison de Dieu. И приветствую вас для тех, которые первый раз здесь. Я Je- просто хотел сказать. Je salue chacun d'entre vous qui est ici pour la première fois. Je voulais juste dire, И для тех, которые здесь первый раз, et pour ceux qui sont ici pour la première fois, хотел просто сказать, что мы в христианской церкви Слово жизни. j'aimerais juste vous dire que nous sommes dans l'église chrétienne, la parole de vie. Это то место, где мы познаем истину со всеми святыми. C'est l'endroit là où nous faisons connaissance, nous apprenons à connaître la vérité avec tous les autres saints. И это то место, где каждый является частью семьи Божьей. C'est un endroit là où chacun de nous est membre de la famille de Dieu. Аминь. Amen.
Поэтому добро пожаловать. Voilà pourquoi bienvenue. Аллилуйя. Слава Аллилуйя. Богу. Gloire à Dieu. И буду с вами делиться Словом Божьим. Je vais partager avec vous la parole de Dieu. И название моей темы сегодня «Совершилось». Le thème de ma prédication aujourd'hui, tout est accompli. Совершилось. Tout est accompli. На самом деле мы, когда открываем Библию или когда мы начинаем узнавать о Боге или познавать Бога, En vérité, quand nous ouvrons la Bible ou quand nous commençons à apprendre à connaître Dieu, и мы узнаем, что Бог сотворил человека. nous reconnaissons que Dieu a créé l'homme. И спустя некоторое время, спустя некоторых событий, человек, он впал в грех. Après certaines circonstances, la personne est tombée dans le péché. И Бог решил вернуть то общение, которое он имел с человеком. Le Seigneur a voulu rétablir la relation qu'il avait avec l'homme. И у него был план послать своего сына Иисуса Христа на эту землю, Il avait le plan d'envoyer son fils Jésus-Christ sur cette terre чтобы Иисус мог вернуть, или же мог поспособствовать возвращению, или же восстановлению этого общения. et pour que Jésus puisse aider ou bien puisse aider à rétablir la relation que Dieu avait avec l'homme. И Библия говорит нам, что Он взял на себя грех всего мира, всего человечества, La Bible déclare qu'il a pris sur lui le péché de toute и l'humanité Он был распят. et il a été crucifié. Аминь. Amen. Но прежде чем мы пойдем туда более подробно, Avant d'aller dans les détails, я хотел бы, чтобы мы с вами посмотрели последние, так скажем, моменты его жизни на этой земле. avant d'aller un peu plus loin, j'aimerais qu'on puisse voir les derniers moments de sa vie sur terre. Я знаю, что он совершал чудеса, Je sais qu'il a accompli des miracles, он исцелял больных, il a guéri les malades, он кормил, il a nourri, он также обличал, il a également apporté une certaine repentance aux gens, он, так скажем, прощал грехи, il a pardonné les péchés, он многое сделал. il a fait beaucoup de choses. И мы с вами откроем Евангелие от Марка, Et nous allons ensemble avec vous Et ouvrir moi- l'évangile de Marc. глава 15. On va ouvrir le chapitre 15 И мы посмотрим некоторые стихи. et nous allons voir quelques versets. Я прочту первый стих, потом 15, потом 22. Je vais lire le premier verset, après le 15, après le 22. Написано здесь такие слова. Il est écrit ces mots. Немедленно поутру первосвященники со старейшинами и книжками и весь Синедрион составили совещание и, связав Иисуса, отвели и предали Пилату. Dès le matin, les principaux sacrificateurs tinrent conseil avec les anciens et les scribes. Et tous les Sanhédriens, après avoir lié Jésus, ils l'emmenèrent et le livrèrent à Pilate. 15 стих. Le verset 15. Пилат, желая сделать угодное народу, отпустил им вораву, а Иисуса, бив, предал на распятие. Pilate, voulant satisfaire la foule, leur relâcha Barabbas. Et après avoir fait battre de verge Jésus, il le livra pour être crucifié. И стих 22. Et le И verset 22. привели его на место Голгофу, что значит лобное место. Et ils conduirent Jésus au lieu nommé Golgotha, ce qui signifie lieu du crâne. Итак, И voilà. взял три стихи, как бы они отдельные, но они могут просто резюмировать более емко, что происходило. J'ai pris 3 versets qui sont différents, mais ils peuvent ensemble résumer ce qui s'est passé. Конечно, между этими стихами очень много событий происходили, когда Иисус он был оставлен один. Et bien sûr qu'entre ces passages bibliques, il y a eu beaucoup de choses qui sont passées et quand Jésus a été laissé seul. И здесь что мы можем заметить? Ici, nous pouvons remarquer, Есть и предательство, et on l'a donné, и есть то, когда его оставили один. il y a le moment là où on l'a laissé tout seul. И мы, 22 стих, пришли на то место, которое называется лобное место. Et le verset 22 dit qu'ils sont arrivés au lieu qui était appelé le lieu du crâne. В одном из стихов в Библии написано,
Dans un des versets dans la Bible est Это в écrit, Деянии 8:32. c'est dans l'Acte des Apôtres, le chapitre 8, le verset 32. Написано, что как овца введен он был на заклание, и как агнец пред стригующим его безгласен, так он не отверзет уст своих. Il est écrit, il a été mené comme une brebis à la boucherie et comme un agneau muet devant celui qui le tend. Il n'a point ouvert la bouche. Итак, мы можем заметить, что Иисус, другими словами, он не был многословен. Nous pouvons remarquer que Jésus, ce n'était pas quelqu'un qui parlait beaucoup. Особенно, когда это было последние его часы на этой земле. Surtout quand c'était son dernier jour, ses derniers moments sur cette terre. Потому что он фактически был оставлен. Parce qu'il a été pratiquement délaissé. Если в Гефсимании, когда он был там, он страдал, и ангел, Божий ангел пришел и укреплял его, Et quand il était dans le jardin de Gethsemane, quand il était là-bas, quand l'ange de Dieu est venu pour le renforcer, то ко Христу он уже не имел эту помощь. et à la croix, il n'avait plus cette aide-là. Он мог попросить, Il pouvait la demander, но он это не сделал. mais il ne l'a pas fait. И Библия говорит нам, La Bible nous déclare, когда мы читаем все Евангелия, quand nous lisons tous les évangiles, и когда мы стараемся их сопоставлять вместе, et quand nous essayons de les mettre ensemble, то мы можем увидеть nous pouvons voir, или же четко проследить nous pouvons suivre de façon claire 7 последних слов Иисуса на кресте. les 7 derniers mots de Jésus-Christ sur la croix. 7 последних слов, Les 7 derniers mots de Jésus-Christ. которые он произнес, будучи на кресте. Et qu'il a prononcé quand il était sur la croix. И я хотел бы, чтобы мы посмотрели их. Je voudrais que nous puissions les voir. Но я буду больше ударение делать на совершилось. Je veux mettre plus l'accent sur tout est accompli. Аминь. Amen. Итак, первый, который мы рассмотрим с вами, Le premier que nous allons voir avec vous, это написано в Евангелии от Луки 23. Лука 23. c'est écrit dans l'évangile de Luc, le chapitre 23, И стих 33. le verset 33. Написано такие слова здесь. И когда пришли на место, называемое Лобное, то есть мы читали с вами от Марка, там распяли его и злодеев, одного по правую, а другого по левую сторону. Иисус же говорил: «Отче, прости им, ибо не знают, что делают». Lorsqu'ils furent arrivés au lieu appelé Crâne, ils le crucifièrent là-bas, ainsi que les deux malfaiteurs, l'un à droite, l'autre à gauche. Jésus dit, Père, pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Итак, Et voilà. мы видим, что Иисус на кресте, он находится среди двух разбойников. Et nous voyons que Jésus sur la croix se trouve au milieu de deux malfaiteurs. И есть воины, которые поднимают его, которые взяли молотки, чтобы пригвоздить и так далее. Весь процесс. Il y avait tous les soldats qui étaient tout autour pendant tout ce processus. Иисус говорит: «Отче, прости, ибо Jésus- они не знают, что они делают». Jésus dit, Père, pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Мы видим, что в этот момент Иисус обращается именно к Отцу, к Богу Отцу. Et nous voyons qu'en ce moment, Jésus parle à son Père, à Dieu le Père. И он выражает слова именно прощения Et il exprime les paroles de pardon к тем, которые поступают несправедливо и неправильно по отношению к Нему. ceux qui font la mauvaise chose par rapport à lui. Поэтому первые слова, которые мы можем увидеть, это слова прощения. Иисус простил. Voilà pourquoi les premiers mots que nous pouvons voir, ce sont les mots du pardon. Jésus a pardonné. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Это его сострадание. C'est sa compassion. Второе, Deuxième, дальше продолжаю. on continue. И сказал Иисус. То есть дальше это Лука 23, 42, 43. Luc 23,
Ita inasema 34. Katoliki ina president Jesus. Ça, c'est le mot de Jésus. Pamiani mina Господи, когда придешь в царство твое. И сказал ему Иисус: истинно говорю тебе, ныне же будешь со мною в раю. Et Jésus lui dit, je te le dis en vérité, aujourd'hui tu seras avec moi dans le paradis. Итак, Et voilà. он говорит: истинно, истинно говорю тебе, ныне же будешь со мною в раю. Il dit, en vérité, aujourd'hui tu seras avec moi dans le paradis. Это люди, которые оскорбляли его, Ce sont les gens qui se sont moqués de lui. они были рядом с ним. Ils étaient à côté de lui. И один из них просит у Иисуса Христа: когда ты будешь там, пожалуйста, вспомни обо мне. Un d'eux demande à Jésus, quand tu seras là-bas chez toi, s'il te plaît, souviens-toi de moi. И Иисус на кресте. Jésus sur la croix. Рядом с ним эти люди, которые на самом деле заслужили там находиться. Он не заслужил там быть. À côté de lui, les malfaiteurs qui ont reçu ce qu'ils devaient faire parce qu'ils avaient mal agi, mais lui il n'a rien fait. И Иисус говорит одному из них: Et Jésus dit à un d'eux, ныне же будешь со мной в раю. aujourd'hui tu seras avec moi dans le paradis. На самом деле Иисус, он продолжает служить, будучи на кресте. En réalité, Jésus continuait à servir bien qu'il était sur la croix. Послушайте внимательно. Écoutez-moi de façon attentive. Эти слова Ces mots, Иисус обращает именно к одному из разбойников. Jésus les adresse à un des malfaiteurs. Если первые слова были обращены к Отцу: «Отче, прости, они не ведут, что они творят», то эти слова другие он обращает именно к одному из разбойников. Si les premiers mots, Jésus les adressait à son Père en disant, Père, pardonne-le parce qu'ils savent pas ce qu'ils font, mais c'est les mots qu'on vient de lire, Jésus les adresse à un des malfaiteurs. Послушайте, Иисус позаботится о спасении тех людей, которые были с ним в страданиях. Jésus s'est occupé du salut d'une des personnes qui étaient avec lui dans des moments difficiles. Это уроки для нас. C'est une leçon pour nous. Иисус, он был на кресте, он не был в самых удобных местах для себя там. То есть он был тоже на кресте, как и они. Но он, будучи на кресте, продолжал служить. Насколько ты и я, мы когда находимся в трудностях, в проблемах, мы продолжаем служить другим людям. Jésus était ici sur la croix, il continuait à servir ceux qui étaient autour de lui. Mais toi et moi, donc, quand nous sommes dans des moments difficiles, est-ce que nous continuons à servir les autres? Или мы сосредотачиваемся только на себя, мои проблемы, мои нужды и так далее. Ou bien nous nous concentrons seulement à nous, à nos problèmes, à nos besoins? И у Иисуса не было эгоизма. Jésus n'avait pas l'égoïsme en lui. У него не было этого. Он понимал. Il comprenait. Послушайте, все три они были в одинаковых условиях. Все были на кресте. Écoutez, les trois, ils étaient dans la même condition, ils étaient sur les croix. Каждый был на кресте. Chacun était sur la croix. Послушайте, если у меня с тобой те самые проблемы, это не означает, что я не смогу тебе помочь. Écoutez-moi, si toi et moi nous sommes dans les mêmes problèmes, ça ne veut pas dire que moi je ne peux pas t'aider. Иисус был на кресте, как они были на кресте. Jésus était sur la croix comme eux, ils étaient aussi sur la croix. Но Иисус смог им послужить. Mais Jésus a pu les servir. Амен. Amen. Пусть твои проблемы, твои трудности или твои нужды Et que tes problèmes, que tes difficultés ou bien tes besoins не станут таким, скажем, как бы отмазкой к тому, чтобы перестать людям служить. que ça ne devienne pas un masque qui te permet de ne pas servir les Мы autres. можем служить, будучи в трудностях. Nous pouvons servir les autres même si nous sommes dans des difficultés. Ты можешь служить, будучи в трудностях. Tu peux servir même si tu es dans des difficultés. Иисус здесь показывает пример. Ici, Jésus montre l'exemple. Никогда не нужно всегда фокусироваться на своих трудностях и проблемах. On n'a pas besoin tout le temps de focuser à ses problèmes, à ses besoins. Посмотри вокруг себя. Regarde autour de Ты toi. можешь в это же самое время, имея проблемы, быть благословением для другого человека. Tu peux en même temps, donc, que tu te trouves dans des situations difficiles, être la bénédiction pour une autre personne. Амен. Amen. Амен. Амен. Это реально, это возможно. Ça, c'est Важно реально. захотеть, предоставить себя как инструмент, который Бог может использовать, чтобы принести кому-то разрешение. Ça, c'est possible. Permet que tu sois un instrument par lequel le Seigneur peut apporter une bénédiction dans la vie d'une personne. Амен. Amen. Третье. Troisième, Это Евангелие от Иоанна, 19 глава. l'évangile de Jean, le chapitre 19. Потому что мы знаем, что Иисус, Он родился Parce que nous savons que Jésus est né. от Девы Марии. Il est né de la Vierge Marie. И как мне всегда очень нравится, Et comme j'ai toujours aimé, когда евангелист Матфей его вводит, et quand l'évangéliste Matthieu l'introduit,
воєвода Радослов'я, він говорить, он Dans був sa син, généalogie. от Девы Марии и так далее, и сыном, и как думали сыном Иосиф, то есть как думали. Il dit dans la généalogie de Jésus, il était le fils de la Vierge Marie. Et comme on a pensé, le fils То de есть как Joseph. думали, возможно, люди. Peut-être comment les gens pensaient. Но он был сыном Божьим. Mais le Амен. fils de Dieu. Amen. Амен. Он был сыном Божьим. Il était le fils de Dieu. Он был стопроцентным человек Il était 100% humain. и стопроцентный Бог. Il était 100% Но он Dieu. страдал как человек. Mais il a souffert comme l'homme. Потому что если бы как Бог, он не мог бы пережить эти страдания и трудности. Пос- Поэтому он как бы оставил божества, и он те муки, те страдания, которые он проходил, это был как человек. Поэтому он смог сполна их переживать. Et parce que Jésus a laissé de son côté de Dieu, il a pris la condition humaine pour souffrir comme toute personne. Таким образом, De cette façon, он понимает, когда ты страдаешь. il comprend quand tu souffres. Таким образом, De cette façon, он знает о твоих нуждах. il connaît tes besoins. В кавычках, он на собственной шкуре пережил то, что ты переживаешь. Entre parenthèses, il a expérimenté sur son corps ce que toi tu expérimentes. Поэтому maintenant. Voilà он pourquoi может il peut, тебе помочь сегодня и мне помочь сегодня. il peut t'aider aujourd'hui, il peut m'aider aujourd'hui. Итак, Иисус Христос. Et voilà Jésus Поэтому у Christ. него была мама, Voilà pourquoi il avait une maman, Мария, Marie, которую мы уважаем, мы дорожим. que nous respectons, que nous avons beaucoup d'honneur pour elle. Почему? Pourquoi? Ну, потому что Библия говорит, что ты, послушайте, даже сам Бог сказал, благодатная, ты приобрела благоволение в глазах Бога. То есть она как-то была выделена, но мы не молимся ей. Et comme la Bible le déclare lui-même, Dieu a été mise de côté. Mais nous la respectons, ne nous prions pas pour elle. Nous ne la prions pas. Потому что посредник один, Иисус Христос, Библия говорит об этом. Parce qu'il y a un seul envoyé, c'est Jésus-Christ. Но, как канал, через который Сын Божий пришел, мы уважаем. Mais le canal par lequel le Fils de Dieu est venu, nous respectons. Если Бог поставил свой выбор на нее, значит, как-то у нее было что-то, которое ее отличало от других. Et si le Seigneur a mis son choix sur elle, c'est parce qu'elle avait quelque chose qui différenciait des autres. Но это не делает ее какой-то сверхсвятой, который мы должны поклоняться или молиться. Cela ne veut pas dire qu'elle devient super sainte, que nous devons maintenant prier pour elle. Амен. Amen. Итак, И voilà. поэтому Мария также была там вокруг креста, около креста. Et voilà que Marie était aussi là, parmi ceux qui étaient là. И devant la Евангелие от croix. Иоанна, 19 глава, 26-27 стихи. L'évangile de Jean, le chapitre 19, le verset 23. Иисус говорит, Jésus dit, жену, то есть женщина, это сын твой. Потом говорит ученику, это твоя мать. И с того времени Иоанн взял ее к себе домой. Jésus voyant sa mère et auprès d'elle le disciple qu'il aimait, et dit à sa mère, femme, voilà ton fils. Puis il dit au disciple, voilà ta mère. Et dès ce moment, le disciple le prit chez lui. Итак, Et voilà. в третьем случае мы видим, что Иисус, Он продолжает заботиться. Et nous voyons encore un troisième cas, Jésus continue à s'en occuper. Послушай, Иисус не только заинтересован, чтобы у нас было хорошо там на небе. Jésus n'est pas juste intéressé que quand nous serons au ciel, tout sera bien pour nous. Он бы сказал, ну, мама, все будет хорошо, на небе там придешь. Il aurait pu dire, maman, tout va être correct quand tu viendras au ciel. Он позаботится о своей маме на земле, чтобы у мамы на земле была забота так же. Il s'est occupé que sur terre, sa maman puisse être dans de bonnes conditions également. Значит, Бог также заинтересован в том, чтобы здесь на земле у нас была забота. Он заботится о нас не только на небе. Здесь Он желает заботиться о тебе и обо мне. Et ça veut dire que le Seigneur a voulu également sur la terre s'occuper de toi et de moi, pas juste au ciel. Амен. Amen. Это также пример почитания родителей от детей. C'est aussi un exemple que les enfants doivent honorer les parents. Чтобы дети научились почитать, уважать родителей, ценить родителей. Que les enfants puissent apprendre à honorer, à respecter les parents. Он, будучи на кресте, не только о себе думает, он смотрит на маму. Он говорит, а как я же умираю, я же ухожу, а как моя мама, как ей потом дальше жить? Et lui, quand il était sur la croix en train de mourir, il n'a pas juste pensé à lui, il a pensé à sa mère et il dit, c'est ma mère. Поэтому je это vais mourir. забота молодежи, это забота детей, думать о родителях. Voilà pourquoi ce sont les enfants, ce sont la jeunesse qui doivent s'occuper, qui doivent penser pour Почитать les parents. родителей. Honorer les parents. Уважать их. Респектировать. Если Иисус, который был Богом, Сыном Божьим и Богом, мог
позаботиться о своей матери, послушайте, для нас это так же, как заповедь. Почитай отца, почитай матери, почитай родителей. Это благословение для тебя. Si Jésus, qui était le Fils de Dieu, qui était Dieu, qui était sur la croix, s'est occupé de ses parents, de sa mère, ça veut dire que nous aussi, on doit s'occuper de nos parents, on doit les honorer, on doit les respecter, c'est comme un commandement. Мы должны почитать их. Nous devons les honorer. Поэтому Иисус, Voilà pourquoi Jésus, будучи на кресте, bien qu'il était sur la croix, страдая, en train de souffrir, он не только думал, теперь где я окажусь. il n'a pas juste pensé où est-ce que je me trouve, Он смотрел вокруг также. il a regardé également On autour de увидел lui. маму. Il a vu maman. И он увидел ученика, которого он любил. Ну, Il a vu предполагается, le что disciple это qu'il Иоанн, он о себе не будет говорить, что я там сидел. Bon, Jean ne peut pas dire, on comprend que c'est Jean qui écrit, il ne peut pas dire que moi j'étais assis là-bas, il a dit. То есть речь идет об Иоанне. Иисус именно Иоанну говорил. Иоанн просто не сказал, что это он мне говорил об этом. On parle de Jean. Jésus parlait à Jean, mais Jean, en écrivain, ne peut pas dire que Jésus parlait de moi. Поэтому с этого момента написано, этот ученик, он взял Voilà pourquoi on a dit, c'est de ce moment, ce disciple a pris и взял ее к себе. et elle a pris chez lui. Знаете, когда готовился, Et vous savez, quand je préparais cette prédication, одна мысль возникла у меня. j'ai eu une pensée. Боже мой, Dieu, какие же должны были взаимоотношения между учителем и учеником, чтобы он сказал, возьми мою маму quelle relation doit être к себе entre un и enseignant, позаботься о ней до ее смерти. quelle relation doivent être entre un enseignant et un disciple, à tel point que quand il était prêt à mourir, il a dit, prends ma mère chez toi et tu vas t'occuper d'elle jusqu'à sa mort. Какие взаимоотношения должны быть у нас, чтобы он попросил. Понятно, что, знаете, там написано, что с того дня он взял ее к себе. Quelle relation on doit avoir? Là-bas, il est écrit, à partir de ce jour, il l'a pris chez lui. Но ученик мог сказать, хорошо, он умер, и все, ну ладно. Знаешь, Мария, неделю хватит или 2 недели? Теперь, пожалуйста, ну, не могу. История говорит нам, Le disciple pouvait dire que, écoutez Marie, il est déjà mort, hein, tu as vécu une semaine chez moi, ça quoi? Les historiens disent, хватит, правильно. Сильнейший перевод. il dit ça suffit. Мы должны понимать, только вздумайте. Это, знаете, мы просто читаем. Представьте себе, все равно он умрет. Он же не будет знать, я сделал, не сделал, кто его знает. Это слово, это доверие, это когда Иисус знал, я скажу, это будет сделано. On pouvait même penser que le disciple pouvait ne pas prendre la maman chez lui parce qu'il est déjà mort, mais Jésus savait que lui, il a donné sa parole. Si je le dis et qu'il déclare, il va l'accomplir comme il a dit. Насколько мы с вами, как будучи верующими, Et nous, comme des мы можем chrétiens, иметь такие отношения между нами. on peut avoir de telles relations entre nous. Мы должны понимать, что такое церковь, что такое любовь Божья. Nous devons comprendre c'est quoi l'Église, c'est quoi l'amour de Dieu. Что такие взаимоотношения, которые между нами, они не просто формальные. C'est quoi la relation que nous avons entre nous. Ce ne sont pas des relations formelles. Иисус там не нашел 5 учеников. А ты хочешь? Не хочу. Второй, ты хочешь? Нет. А 10 сказал, ну ладно, возьму. Jésus n'a pas trouvé là-bas 5 disciples pour dire, toi tu veux, non, moi je ne veux pas. Le deuxième, toi tu veux, non. Le dernier dit, ok, moi je peux. К первому, который он обратился, первый же согласился. Le premier à qui il a demandé et celui-là a accepté. Иисус продолжал заботиться. Jésus a continué à s'occuper. В это время он еще на кресте. En ce temps, il était encore sur la croix. Он страдает. Il est en train de souffrir. Он висит. Il est là, sur la croix. Он о себе не думает. Он переносит фокус на других, которые вокруг, которые тоже страдают. Потому что он видел, что это такое для мамы, видит это, как было пророчество, что и тебе, Мария, меч пройдет через тебя. И это было фактически меч, когда она видела, что происходит в ее глазах. Et pendant ce temps que Jésus était sur la croix, qui souffrait, il n'a pas mis le focus sur lui, il a mis le focus sur les autres. Il pouvait voir sa maman. Quelle souffrance pour une mère de voir son fils qui est sur la croix. Comme il a été déclaré dans les Écritures, ça sera pour toi, Marie, comme une épée qui traverse ton cœur. Потому что иногда дети не понимают. Parfois, les enfants ne comprennent pas То, что они делают или творят. ce qu'ils font ou bien ce Они qu'ils думают, да, ничего, родители, ничего. Они не видят слезы родителей. Ils ne voient pas les pleurs des parents. Они les не видят larmes. боли родителей. Ils ne voient pas leur mal. Они не видят, что своими поступками они просто
ikaficha ubivai sobsini rukami no sexiradisili. Ils ne savent pas la manière dont ils agissent. Ils tuent eux-mêmes avec leurs mains Tosto leurs parents. dieti prakodiat. Ce que les enfants passent au Tosto travers, ani tvariatili dila yut. ce que eux ils font ou bien Хорошее нас радует. ce qui est bon, ça nous réjouit. Но плохое Ce qui est mauvais, нас ранит. ça nous blesse. И как дети мы должны понимать эти вещи все. Et comme enfants, nous devons comprendre ces choses. Поэтому Мария там, ей не была радостна от того, что она видела. Maria qui était devant là, elle n'était pas contente de voir son fils sur la croix. Но она понимала волю Божью. Mais elle comprenait la volonté de И Dieu. она понимала, что были уже пророчества. Elle comprenait qu'il y avait déjà la prophétie. Поэтому тут есть двостороннее. Пожалуйста, дети, всегда мы должны заботиться о родителях и понимать одновременно, что наши поступки, если они неправильные, какие бы они были злые, или я не знаю как, они отражаются на здоровье, на состояние, на душевное состояние наших родителей. Et ici, les parents, les enfants, nous devons comprendre qu'il y a deux côtés. L'autre côté, si nous faisons les bonnes choses, ça réjouit nos parents. Mais si nous faisons les mauvaises choses, ça agit sur la santé de nos parents. Amen. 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 Итак, Et voilà. третий случай Иисус говорил именно кому? Он говорит сначала маме, и потом он сказал ученику. Troisièmement, Jésus parlait à qui? Il a parlé à sa mère et par la suite, il a parlé aux disciples. То есть в первом случае он говорил отцу, Pour la première fois, il a parlé au Père. во втором случае он обращался именно к разбойнику, Pour la deuxième fois, il s'est adressé à un des malfaiteurs. и в этом случае мы видим, что он обращается и к ученику, потом он обращается к маме. Et dans ce cas, nous voyons qu'il parle d'abord à son disciple et par la suite, il parle à sa mère. Амен. Amen. Иисус, имея сострадание, он продолжает служить, будучи сам в муках. Jésus qui avait la compassion, il continuait à servir bien qu'il était dans des difficultés. Амен. Amen. Четвертое. Quatrièmement, Матфея 27:46. Matthieu 27, 46. Около 9 часа возопил Иисус громким голосом. Или, лама саквани. Что есть? Боже мой, для чего ты меня оставил? Et vers la 9e heure, Jésus cria d'une voix forte, Élie, Élie, lama sabachthani, c'est-à-dire, mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Иисус был оставлен. Jésus a été abandonné. Но он был оставлен не потому, что он что-то сделал неправильно. Il a été abandonné, ce n'est pas parce qu'il n'a pas fait quelque chose de bon. Библия говорит нам, что Бог не терпит грех. La Bible dit que le Seigneur n'aime pas le péché. Бог любит грешников. Le Seigneur aime les pécheurs, Но он ненавидит грех, который мы совершаем. mais il n'aime pas le péché que nous Он любит accomplissons. грешников. Il aime les pécheurs, Он терпит грешников. il peut supporter les pécheurs, Но он ненавидит грех. mais il n'aime pas le péché. Иисус, Библия говорит нам, La Bible déclare que Jésus, что Он взял на себя наши грехи, наши немощи. Все, что у нас было, Он взял на себя. la Bible déclare que Jésus a pris sur lui tous nos péchés, toutes nos souffrances, il a tout pris sur lui. Поэтому фактически Иисус стал сплошным грехом. Voilà pourquoi on pourrait dire que Jésus est devenu en entier un péché. Отец, который всегда имел связь с сыном, Le Père qui a toujours eu la relation avec le Fils не мог уже смотреть на сына в этих отношениях, потому что сын уже стал грехом, а отец на грех не смотрит. le Père ne pouvait plus regarder à son Fils par rapport aux relations qu'ils avaient parce que le Fils est devenu péché et le Père ne pouvait pas regarder au péché. И Иисус кричит: Et Jésus crie. Отче, или, Il dit, Élie, Élie, отец, почему ты оставил меня? Père, pourquoi m'as-tu abandonné? В Гефсимане ангел пришел и укреплял его. Au jardin de Gethsémani, il y avait eu les anges qui sont venus pour le renforcer. Но здесь Mais ici, нету этого. il n'y a pas cela. Послушайте, Écoutez-moi, послушайте. écoutez-moi. Есть времена в твоей христианской жизни, в моей христианской жизни, Il y a un moment dans ta vie chrétienne et dans ma vie chrétienne, когда quand ты будешь проходить такие отрезки жизни, или, как сказать, такие периоды, tu vas traverser ces périodes dans ta vie где тебе будет казаться, что Бог вообще забыл, как тебя зовут, ты кто. où tu vas avoir l'impression que Dieu même a oublié qui tu es, comment tu t'appelles.
Et tu n'es pas tamu, je t'en ai on znait, on pomni tibia. C'est pas parce qu'il a oublié, il te connaît. Il te connaît très bien. No jest времена. Mais il y a des moments. Потому что Иисус Христос согласился. Parce que Jésus-Christ a accepté. Никто не заставлял его взять у себя грех. Personne ne l'a forcé à prendre sur lui le péché. Потому что Иисус сам говорит о себе, что меня никто, я сам согласился взять себе грех. Parce que Jésus déclare que personne ne m'a forcé. C'est moi-même qui ai accepté de prendre le péché sur moi. Поэтому отец перестал смотреть на него. Voilà pourquoi le Père ne regardait plus de son côté. Для меня это одни из самых трудных слов, которые трудно объяснить, потому что Бог оставил Бога. Попробуй понять. Parce que pour moi, ce sont les moments les plus difficiles qu'on ne peut pas expliquer. Parce que Dieu a laissé Dieu. Но Иисус говорит, Jésus отец, dit, почему ты оставил меня? Père, pourquoi m'as-tu abandonné? Почему ты Pourquoi оставил меня? m'as-tu abandonné? Отец отвернулся Le Père s'est retourné от Иисуса Христа. de Jésus-Christ. Это было исполнение пророчества, которое написано в псалмах. Et c'était l'accomplissement de la prophétie qui a été écrite dans le livre de Psaume. Это Псалом 21:2. Le Psaume 21. Псалом 21:2, там, где на самом деле об этом речь идет. То есть это все, когда это происходило со Христом, это было исполнение. Люди могли увидеть и соотносить. Et tout ce qui se passait avec Jésus, c'était l'accomplissement de la prophétie. Et les gens pouvaient voir comment cela s'accomplit. Amen. Amen. Итак, Et voilà. даже в тех времена, когда тебе кажется, что Бог о тебе забыл, Он о тебе не забыл. Есть пути, которые ты должен пройти. Это возможно для формирования твоего характера, возможно для укрепления твоей веры, но ты должен это пройти, потому что Он недалеко, Он рядом. Même dans ces moments de difficulté où tu as l'impression que Dieu t'a laissé, il ne t'a pas laissé. Par contre, tu dois traverser ce chemin-là. C'est pour renforcer, c'est pour travailler sur ta foi. Пятое. 5. И просто хочу напомнить, здесь опять мы видим, что Иисус обращается именно к Отцу. Et ici, nous voyons encore que Jésus s'adresse au Père. Пятое. Cinquièmement, Это Иоанна 19:28. Jean 19, 28. 28. После того Иисус, зная, что уже все совершилось, дозвучит Писание, говорит, жажду. Après cela, Jésus, qui savait que tout était déjà consommé, dit afin que l'écriture fût accomplie, j'ai soif. Почему? Потому что об этом было написано в псалмах. Это было пророчество, которое все знали. Евреи, те, которые были там вокруг, это были люди, которые знали Писание, большинство из них. Pourquoi? Parce que c'était la prophétie qui était écrite dans les psaumes. Et ceux qui étaient là, les Juifs, connaissaient qu'il y avait cette prophétie qui a été déjà Это Псалом prononcée. 68, стих 22. C'est le psaume 67, le verset 22. 68, 22 написано такие слова. «И дали мне в пищу желчь, и в жажде моей напоили меня уксусом». И когда он сказал «жажду», Et quand il a vu que j'avais soif, именно слово, которое я чуть подчеркнул, как бы пятое, это именно «жажду». То есть он испытывал жажду. et quand il a dit soif, ici le mot que j'ai souligné soif, il avait vraiment expérimenté la Это soif. было для того, чтобы пророчества, все, которые были, чтобы они сбывались. Et c'était pour que toutes les prophéties qui étaient annoncées, qu'elles s'accomplissent. Шестое. Sixièmement, И мы как бы продолжаем дальше читать. on continue à lire. Тут стоял сосуд, полный уксуса. Воины, напоив уксусом губку и наложив на исоп, поднесли к устам его, когда же Иисус вкусил уксуса. Chez Jean 19, 29, 30, c'est la même partie, continue. Il y avait là un vase plein de vinaigre. Les soldats en remplirent une éponge et l'ayant fixé à une branche d'hysope, ils approchèrent de sa bouche. Quand Jésus eut pris le vinaigre, il dit, tout est accompli. Et baissa la tête, il rendit l'esprit. Воины, напоив уксусом губки и наложив на исоп, поднесли к устам его, когда же Иисус, вкусив уксуса, сказал, совершилось. Он сказал, совершилось.
Les soldats en remplirent une éponge, l'ayant fixée à une branche de sope, ils l'approchèrent de sa bouche. Quand Jésus eut pris le vinaigre, il dit, tout est accompli. И это совершит шестое слово. Tout est accompli, c'est-à-dire le 6e mot. Я к этому вернусь сейчас. Je reviens à cela tout de suite. Покажу просто 7. Je vais montrer le 7e. И, преклонив главу, предал дух. Et baissant la tête, il rendit l'esprit. Аминь. Amen. Но Лука говорит по-другому. Mais Luc décrit d'une autre manière. 23:46. 23, 46. Написано такие слова. Иисус, возгласив громким голосом, сказал, «Отче, в руки твои предаю дух мой». Jésus s'écria d'une И voix все forte. сказав, испустил дух. Jésus s'écria d'une voix forte, Père, je remets mon esprit entre tes mains. Et en disant ces paroles, il expira. Аминь. Итак, Amen. Et voilà. седьмое слово, как мы видим здесь, когда он предал дух, также были обращены к Богу. Он говорит, «Отче, в руки твои предаю дух мой», то есть к Богу. И из всех этих выражений, что я прочитал, из всех 7, шестой, то есть то, что я здесь подчеркнул, совершилось, это единственное, которое относится к человечеству. De tout ce que j'ai lu, de tout ce que j'ai dit ici, le 6e qui dit que tout est accompli, c'est la seule qui s'est adressée à l'humanité. Все остальное, это было или к отцу, или к разбойникам, или к маме, или к ученику, или опять к отцу. То есть, но здесь совершилось. Et tout ce que je dis, le reste, c'était d'abord au père, ou bien chez les malfaiteurs, ou bien chez la mère, ou bien chez le disciple. Mais ici, tout est accompli. Потому что на самом деле, Parce qu'en réalité, Библия говорит нам, la Bible nous déclare что Иисус на кресте умер. que Jésus est mort sur la croix. Он умер на кресте. Il est mort sur la croix. И Библия говорит, Et la Bible déclare что Дух, который воскресил Иисуса из мертвых, Он воскресит и наши смертные тела. que l'Esprit qui a ressuscité Jésus-Christ d'entre les morts va également ressusciter nos corps. Я хочу, чтобы вы слушали внимательно. J'aimerais que nous écoutons de façon attentive. Иисус умер. Jésus est mort. Он сделал то, что от него ожидалось. Потому что Библия говорит, что возмездие за грех смерть. Нужно было, чтобы Иисус стал этим ангцем, который берет на себя грех, и который должен умереть, который должен проливать свою кровь ради спасения всех остальных. Ici, Jésus a accompli tout ce qu'on s'attendait de lui. Il a fallu que l'agneau puisse prendre sur lui le péché du monde entier pour qu'il puisse mourir. Библия говорит нам, что если бы Христос не воскрес, то тщетна вера наша. La Bible déclare que si Jésus-Christ n'était pas ressuscité, en vain serait notre foi. Но Он умер, Mais il est mort потому что Он испустил дух. parce qu'il a rendu l'esprit. Он говорит, «Отче, в руки твои предаю дух мой». Il a dit, Père, entre tes mains, je remets mon esprit. Исполнилось, C'est accompli, совершилось. tout est accompli. Я свою часть сделал. Moi, j'ai accompli ma partie. Отец, Père, вот я все претерпел. Père, voilà, j'ai tout supporté. Оскорбление, когда плевали, когда оскорбляли, все, я все претерпел. И вот результат. За грех смерть. Я тебе даю мой дух, я для них все сделал. Теперь, Отец, твоя часть. Il dit, Père, j'ai tout accompli, j'ai tout supporté, les mauvais traitements. J'ai fait ma partie à moi pour ce péché. J'ai donné ma vie. Maintenant, ma partie à moi est accomplie. Il reste maintenant ta partie. Поэтому Иисус умер. Voilà pourquoi Jésus est mort. Но мы только что с вами прочитали стих, Nous avons lu avec vous le что verset. если бы Иисус не воскрес из мертвых, то тщетна наша вера. Et si Jésus n'était pas ressuscité des morts, en vain devrait être notre foi. И в Деянии 2:24 написано, Dans l'Acte des Apôtres, le chapitre 2, le verset 24, il est écrit, Бог воскресил его. Dieu l'a ressuscité. Иисус совершил все, что... То есть Он заплатил цену. Библия говорит, что Он оплатил сполна цену, которую нужно было заплатить. Et la Bible déclare que Jésus a payé la totalité du prix qu'il fallait payer.
iyo ngabo atiyetse Il dit maintenant, Père, yaprishone tuzemu bya etava shibi umeret radi etikuludi je suis venu sur la terre pour mourir pour ces hommes. yasvayo atnachada kansavo tuzila savershila so sio atiyetse yafsio iduk moy adayutibe fsio sai smaye starane sio zilana. Père, je suis venu sur la terre, j'ai accompli tout ce que tu m'as demandé, j'ai donné ma vie pour eux. De mon côté, j'ai tout accompli. Maintenant, regardez ce que Dieu le Père fait. Diane 24. Le Бог, chap- Отец, воскресил его, расторгнул узы смерти, потому что ей невозможно было удержать его. Dieu l'a ressuscité en le délivrant des liens de la mort, parce qu'il n'était pas possible qu'il fût retenu par elle. Амен. Amen. Амен. Amen. Я хочу, чтобы вы поняли это очень внимательно. J'aimerais que vous compreniez très bien cette Потому что prédication. то, что я вам говорю сейчас, я сам только вот, ну, как сказать, ночью и получал эти откровения. Ce que je vous prêche maintenant, là, moi-même, j'ai reçu la révélation seulement la nuit. Quand je préparais. Совершилось мое сделано. Я сделал свое, я ходил, я проповедовал, били меня, избивали, издевались, пинали, все. Я здесь, я совершил все, Отец. Нужна жертва, я иду на эту жертву. Умереть моя кровь, она пролита. Все мое, Отец, все. Друг, у тебя теперь твоя часть. Père, j'ai tout fait ce que tu m'as demandé. J'ai marché sur cette terre, j'ai prêché, j'ai suivi de mauvais traitements, j'ai souffert, j'ai donné ma vie. Tout ce que je devais faire sur cette terre, je l'ai accompli, mon Père. Mon esprit, je remets entre tes mains. Деяние 10, 40-41. L'Acte des Apôtres, chapitre 10, 40-41. Написано, Il est écrit, речь идет об Иисусе Христе. on parle de Jésus-Christ. Написано, всего, то есть Иисуса, Бог воскресил, слушайте, именно Иисуса, Бог воскресил Иисуса в третий день и дал ему явиться многим. Et Dieu l'a ressuscité le troisième jour. Et il a permis qu'il apparût. Бог именно воскресил его, он совершил свою часть, совершилось, я оплатил цену, моя жизнь, мою смерть, все, цена есть. Jésus dit que moi, tout est accompli, j'ai réalisé ce que tu attendais de moi, j'ai payé le prix. Теперь Римлянам 8:11. Maintenant, Romains, le chapitre 11, 8:11. le chapitre 8, le verset 11. Давайте будем внимательно читать. On va lire de façon attentive. Смотрите внимательно. Regardez. Я сам просто был настолько рад сегодня ночью, и танцевали, и прыгал. Même j'étais tellement content que j'ai chanté, j'ai dansé. Бывает такое. Il arrive Когда ты que просто cela. получаешь откровение хорошее. Quand tu reçois une bonne révélation. Если же дух того, кто воскресил из мертвых Иисуса, я хочу здесь мы остановились. Вот скольких ипостасей мы здесь видим? J'aimerais, et si l'esprit de celui qui l'a ressuscité, Смотрите. j'aimerais qu'on s'arrête ici. Если же дух, то есть есть дух Si l'esprit того, de celui-là, речь об Отце. celui-là, c'est qui? C'est le Père. Если же дух того, кто воскресил из мертвых Иисуса. Si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus-Christ d'entre les morts, Мы можем видеть, здесь даже Троица уже тут есть. nous pouvons voir ici la Trinité ici. Есть дух, Nous avons l'esprit, дух того, то есть дух святой, дух от Бога, дух святой. l'esprit de celui-là, l'Esprit Saint, l'Esprit du Père. Если же этот дух, который Божий, Si cet который esprit de Dieu, воскресил из мертвых Иисуса, живет в вас, si cet esprit habite en vous, то, смотрите, regardez, воскресивший Иисуса из мертвых, celui qui a ressuscité Christ d'entre les morts, кто воскресил Иисуса из мертвых? Отец. qui a ressuscité Jésus-Christ des morts, И c'est le написано Père. здесь, если дух Il est écrit ici, l'esprit того, de celui-là кто воскресил, именно он воскресил, qui a ressuscité Jésus, lui qui est Иисуса Jésus-Christ из мертвых, des morts, живет в вас, vit en vous, то он оживит и ваши смертные тела духом своим, живущим в вас. lui aussi il rendra la vie à vos corps mortels par son esprit qui habite en vous. Послушайте внимательно. Иисус умер, он заплатил спальную цену. Jésus est mort, il a accompli la totalité du prix.
И он сказал: отец, Il a dit, Père, со своей стороны de mon côté, я заплатил j'ai payé все, что ты просил. tout ce que tu as demandé. Потому что без пролития крови не бывает прощения. Библия говорит об этом. Parce que sans le sang, L'effusion du sang. l'effusion du sang, il n'y a pas de pardon du péché. И возмездие за грех — смерть. Et la récompense du péché, c'est la mort. Поэтому Иисус не мог как бы обмануть, типа, что я усну там клиническую смерть, как говорят люди, и потом там как бы проснусь. Нет. Jésus ne pouvait pas mentir ici, comme disent les gens, bon, je vais avoir une mort clinique, après je vais revenir à la vie. Non. Возмездие за грех — смерть. Il dit la récompense du péché, c'est la mort. Потому что Бог, Отец, Он справедливый судья. Parce que Dieu le Père, c'est un juste qui est juste. Есть приговор. Et il y a И un jugement. когда ты об этом уже говорил, здесь я объяснял, J'avais déjà parlé de ça ici, j'avais expliqué. Давид, можешь выйти. Смотрите, Vous pouvez sortir, regardez. Он виновный. Lui, il est reconnu coupable. Он, это ты и я, в грехах, во всем, вот он здесь. Lui, c'est toi et moi, en tout, dans le péché, en tout. Возмездие за грех — смерть. Он должен умереть. La récompense, c'est la mort. Он должен за грехи умереть. Нет, потому что Бог, Он любит людей. Но есть у Него закон. Есть у Него как правила. Он не как наши судьи, он не подкупаемый, Он не нарушает. Dieu aime les humains, mais il a des lois, il a des principes. Il n'est pas comme les humains, là on peut lui donner de l'argent. И у Отца есть Сын, Иисус Христос. Et le Père a un fils qui est Jésus-Christ. И этот Сын говорит: Отец, Et ce fils, il dit, Père, я готов заплатить. je suis prêt à payer le prix. Я готов заплатить за них. Je suis prêt à payer pour eux. Библия говорит нам, что Иисус оправдал нас. La Bible dit que Jésus nous a justifiés. Бог оправдал тебя и меня. Dieu t'a justifié et m'a В justifié. нашем смысле, когда мы думаем об оправдании, Dans notre manière de penser, quand on parle de la justification, когда мы читаем или мы слышим новости и так далее, мы смотрим судебные дела, quand nous lisons, ou bien quand nous regardons les nouvelles, ou bien quand nous voyons les affaires qui sont en justice, он там какое-то времени там был в тюрьме или как, я не знаю, в заключении, потом какой-то там есть указ от президента, все, как называется этот, амнистия. et lui, quelqu'un qui a été en prison pendant un certain temps, et après, il y a une amnistie qui est signée par le И président, президент подписывает амнистию, et le président signe l'amnistie, ты оправдан. et toi, tu es justifié. Для нас оправдание это что? Pour nous, c'est quoi la justification? Когда он оправдан, Quand il est justifié, он уходит оттуда. c'est-à-dire, il sort de là. Никого больше нету, Il n'y a plus personne он là-bas. оправдан, Il est и justifié, все довольны, et tout est content, le monde est content, все рады. et tout est joyeux, tout le monde est Все joyeux. ли, не знаю, конечно, но некоторые рады. Et d'autres, tu connais, mais d'autres personnes sont contents. Потому что те, которые страдали от него, не всегда не рады, но другие рады. Ceux qui ont souffert de ces mauvais agissements ne sont pas contents, mais d'autres sont Это contents. наше оправдание. C'est notre Все justification. хорошо, никого нету, все. Tout est bon, c'est bon. Божье оправдание Mais la justification de Dieu отличается от нашего оправдания. diffère de notre justification. Дубль 2. Le Теперь double Божье Dieu оправдание. revient. Maintenant, la justification de Dieu. Он согрешил, Il a péché. и Бог желает оправдать его. Et le Seigneur veut le justifier. Но у Бога возмездие за грех — смерть. Mais chez le Seigneur, la conséquence du péché, c'est la mort. То есть не может быть так, что просто уйдешь и ничего не произойдет. Нет, потому что Бог тогда нарушит свое собственное слово. Неправильно. Il ne peut pas arriver que tu vas juste partir comme ça, non. Parce que si ça arrive de cette façon, le Seigneur ne va pas respecter sa parole. Божье оправдание. La justification de Dieu, Он берет своего сына. il prend son fils. Это сын Божий. C'est le fils Он de берет Dieu. своего сына. Il prend son fils. И он говорит: Il lui dit, послушай, écoute-moi, я хочу оправдать. je veux le justifier. Я хочу оправдать. Я его очень люблю. И тебя люблю, сынок. Je l'aime. Mais toi aussi, je l'aime, mon fils. Готов ли ты пойти вместо него? Потому что я не могу нарушить свое слово. Es-tu prêt à aller à sa place? Parce que moi, je ne peux pas aller en dépit de ma parole. Божье оправдание говорит так. La justification de Dieu déclare Иисус соглашается. que Jésus accepte, Он идет il va сюда. ici. Бог оправдывает Давида. Dieu justifie David. Давид, ты уходишь. David part. Ты свободен.
tu es libéré. Радуйся. Sois joyeux. Но приговор все равно теперь ты на себя будешь испытывать этот приговор. Mais le jugement, c'est toi qui vas le prendre sur toi, tu vas le porter. Приговор по-любому будет. Il y aura, qu'on le veut ou pas, il y aura le jugement. Только не он теперь на себя. Mais ce n'est pas David qui va maintenant l'avoir sur lui. Теперь он испытывает на себя. Maintenant, c'est le Fils de Dieu qui va l'avoir sur lui. Это Божье оправдание. C'est la justification de Dieu. Поэтому в Божьем оправдании Voilà pourquoi dans la justification de Dieu, Иисус умер. Jésus est mort. Потому что невозможно было это миновать этот момент. Parce qu'on ne pouvait pas aller au-delà de ce moment. Поэтому есть разница между оправданием, которое мы думаем, и оправданием, которое Бог имеет в виду. Voilà pourquoi il y a une différence entre la justification que nous pensions et la justification de Dieu. Кто-то заплатил. Il y a quelqu'un qui a payé le prix. Кто-то заплатил. Il y a quelqu'un qui a payé le prix. Да, Бог оправдал. Oui, le Seigneur a justifié. Он оправдал нас. Oui, il nous a justifiés. Но вместо нас кто-то пришел. Mais à notre place, il y a quelqu'un qui est venu. Кто-то умер. Il y a quelqu'un qui est Кто-то mort. пролил свою кровь. Il y a quelqu'un qui a fait couler son sang. То, что ты и я, мы должны были пройти, кто-то прошел вместо нас. Ce au travers que toi et moi nous devrons passer, il y a quelqu'un qui est passé à notre place. Это оправдание Божье. C'est la justification И de этот Dieu. кто-то, Pas de celui-là. этот кто-то, о котором мы Celui-là говорим, dont nous parlons, это Иисус Христос. c'est Jésus-Christ. И Он умер. Et il est mort. Тогда закон Божий. Et maintenant, de cette façon, Будет la loi соблюден. de Dieu était respectée. Амен. Amen. Закон будет соблюден. То есть La нету loi нарушений. était respectée. Il n'y a pas quelqu'un qui a enfreint la loi. Иисус говорит, Отец совершилось, я все сделал. Jésus dit, Papa, j'ai tout accompli. Теперь Бог, Maintenant, Dieu, Его Дух, Дух Святой, Он son дает, esprit, il donne son esprit, ça. и Он воскресает Иисуса из мертвых. Et il ressuscite Jésus-Christ des morts. Амен. Amen. Он воскресает Иисуса из мертвых. Il ressuscite Jésus-Christ des morts. Это будет единственный возможный, единственный, как сказать, схему, чтобы и вы были живы, и чтобы Иисус был жив. Et c'était le seul chemin par lequel que vous soyez vivants et que Jésus soit également vivant. По-другому никак. Il n'y avait pas une autre façon de faire. Поэтому Отец потом воскресил Иисуса Духом Святым из мертвых. Voilà pourquoi le Père a ressuscité Jésus-Christ des morts au travers de l'Esprit Saint. Для чего? Pourquoi? Для чего? Pourquoi? Чтобы сегодня Pour que aujourd'hui, Он, lui который страдал, qui a souffert, который мучился, qui a eu de mauvais traitements, Он мог теперь помогать тебе и мне. qui peut maintenant t'aider et m'aider. Амен. Amen. Иисус Христос Jésus-Christ воскрес из мертвых. qui est ressuscité des morts. Не просто ему делать, было дичь, он воскрес, вот, походил и ушел. Нет, он воскрес из мертвых для твоего, ради твоего оправдания, ради моего оправдания, для того, чтобы ты и я теперь, мы имели жизнь вечную. Jésus-Christ n'est pas ressuscité parce qu'il n'avait rien à faire, il marchait à gauche, à droite. Non, il a été ressuscité pour ta justification, pour que toi tu sois justifié, que nous ayons la vie en abondance. Поэтому даже когда ты умрешь, Voilà pourquoi même quand tu vas mourir, когда я умру, quand je vais mourir, не бойся смерти, n'aie pas peur de la mort. потому что тот же самый Дух, Parce que ce même esprit который в тебе, qui est en toi, который во мне, qui est en который moi, воскресил Иисуса из мертвых, qui a ressuscité Jésus des morts, и тебя воскреснет, et toi il va и également тебя te ressusciter. воскресит. Il va te ressusciter Мы également. переживем воскресенье, как Иисус переживал воскресенье. Et nous allons passer au travers de la résurrection comme Jésus-Christ. Не бойся смерти, N'aie pas peur de la не mort. бойся ничего. N'aie pas peur de У rien. тебя есть Бог, Tu as Dieu. у тебя есть победа, Tu as la victoire. у тебя теперь есть победа. Maintenant tu as la И victoire. потом Иисус говорит, Et Jésus déclare maintenant, в Матфея, последние стихи, dans Matthieu, les derniers «Дана мне versets, всякую власть». tout pouvoir m'a été donné. Мне дана власть. Tout pouvoir m'a été Мне donné. дана власть. Tout pouvoir m'a été donné. Даже до этого, Même avant cela, когда он был в могиле, quand il était когда au женщины sommet, пошли, шли посмотреть, quand les femmes sont parties pour voir, шли приготовить благовоние, pour préparer tout ce qu'il fallait préparer, они пришли, ils sont и venus. его там нету. Ils n'étaient pas là-bas. Что ангелы сказали Qu'est-ce que им? l'ange a dit? Ангел сказал, идите в Галилею и ждите его там. Il a dit, allez en Galilée et attendez-le là-bas. Идите, говорите другим ученикам, Allez dire à d'autres disciples чтобы они пришли в Галилею, я там встречусь с ним. et qu'ils viennent à Galilée. Là-bas, on va se rencontrer. Пока ученики шли, Pendant que les disciples partaient, Лука говорит нам, Luc nous что déclare Иисус явился опять этим женщинам. et que Jésus a apparu également à ces Он femmes. говорит, идите. Идите, Он allez-y. утверждает, идите в Галилею. Il confirme, allez Говорите à Galilée. ученикам, Dites aux что disciples там мы que встретимся. nous allons nous rencontrer là-bas.
Amen. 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 И потом они встретились в Галилее. Et après, ils se sont rencontrés à Он Galilée. явился им. Il leur a apparu. И что он им сказал? Et qu'est-ce qu'il leur a dit? Идите по всему миру. Allez dans tout le monde. Я воскрес из мертвых. Je suis ressuscité de mort. Проповедуйте Евангелие. Apportez Дайте l'évangile. людям надежду. Donnez l'espoir aux gens. Я Moi, буду с вами. Je serai avec Я vous. буду помогать. Je vais vous aider. Я буду поддерживать. Je vais vous Я буду soutenir. вести вас. Je vais vous Не conduire. бойтесь. N'aie pas peur. Вся власть Tout le дана pouvoir мне. m'a été Вся donné. власть дана мне. Tout le pouvoir m'a Не été кому-то donné. иному. Pas personne Власть d'autre. дана мне. Le pouvoir m'a Не été donné. бойтесь. N'aie pas peur. Отправляйтесь по миру. À tout le Проповедуйте monde. Евангелие. Apportez l'évangile. Кто будет веровать, Celui qui va croire, спасен будет. celui-là, il sera sauvé. Кто не будет веровать, Celui qui ne va pas croire, он сам себе подписывает осуждение. et celui-là lui-même, il va signer son jugement. Вопрос не в тебе. La question n'est pas en Вопрос не toi. во мне. La question n'est pas en Вопрос в том, moi. что Иисус сказал. La question est de ce que И Jésus я a dit. предпочитаю лучше доверить словам Иисуса Христа, чем чьим-то словам. Je préfère accepter les paroles de Jésus que les paroles d'une autre personne. Кто будет веровать, Qui va croire? спасен будет. Il sera sauvé. Спасен будет. Il sera sauvé. Спасен будет. Il sera sauvé. Мы можем верить в спасение. Nous pouvons croire au salut. Мы можем не верить. Nous pouvons ne pas croire. Это выбор каждого. C'est le choix de Я chacun. знаю, однажды, Mais une fois, однажды мы все встанем пред Богом. un jour, nous nous mettrons tous devant Dieu. Это будет. Ce jour arrivera. Можешь верить. Tu peux croire, Можешь не tu peux ne верить. pas croire. Выбор за каждого. C'est que chacun de nous a Я son choix. предпочитаю верить, а вдруг? Je préfère croire. On ne sait jamais. А вдруг так оно и есть? Et si jamais ça Поздно arrive уже comme ça, будет. comment ça va se passer? Послушайте, Écoutez-moi. Иисус Христос, Jésus-Christ, Он думает о тебе. il pense à toi. Он думал о своих учениках. Il pensait à ses Он disciples. думал обо мне. Il pensait à Он moi. думал о тебе. Il pensait à Он toi. воскрес из мертвых. Il est ressuscité de mort. Поэтому где двое или трое Voilà собраны, pourquoi là où il y a deux ou trois qui sont réunis, Он среди нас. il est parmi eux. Где двое или трое, Он Là où среди нас. deux ou trois, il est parmi eux. Мы здесь собрались, Он здесь с Nous нами. sommes ici, il est parmi nous. Другие церкви собрались, Он там с ними. D'autres églises sont réunies là-bas, il est avec eux. Амин. Amen. Нет разницы. Il n'y a pas de Иисус différence. с нами. Jésus est avec Но nous. Его цель Mais son objectif, – это спасение людей. c'est le salut des hommes. Его цель – спасение. Son objectif, c'est le salut. После воскресения Après la résurrection, Иисус не кормил хлебом. Jésus n'a pas nourri avec le pain. Он укреплял учеников рыбой, и все это было Его слово, которое вдохновляло их. Il renforçait les disciples avec le poisson, То, что он c'était sa взял parole. рыбу, и то, это было, чтобы они узнали Его. То есть это было, потом они забыли, он там начал, они поняли, точно он поступает точно так же, как раньше. Но простому народу он и хлебом больше не кормил. Et quand il a donné le poisson, quand ils le voyaient partager le poisson, ils se sont rappelés, c'est notre enseignant qui faisait comme ça. Mais les autres, il n'a pas donné la nourriture. Потому что есть что-то важнее для него. Parce qu'il y a quelque chose de plus important pour lui. Кроме твоего хлеба, À part ton pain, кроме моего хлеба, à part mon pain, это спасение людей, потому что люди идут в ад. c'est le salut des humains parce que les gens vont en enfer. Люди идут в ад. Les gens vont en enfer. Поэтому, когда он воскрес из мертвых, он там не говорил уже, там, рассадите их, там, дайте их хлеб, там, рыбу. Это уже прошедший уже. Voilà pourquoi Он quand il est- заботится о главном. Voilà pourquoi quand il est ressuscité, il n'a pas dit donner à manger aux gens, mettez ensemble. Non, il pense à maintenant ce qui est plus important. Спасение людей. Le salut des Нету humains. ничего важнее, чем спасение Il людей. n'y a rien de plus important que le salut des humains. Нету ничего ценнее, чем когда души спасаются. Il n'y a rien de plus valorisant quand les âmes sont sauvées. Конечно, я читал в моей Библии, Bien sûr que j'ai lu dans ma Bible, когда Бог благословляет домом, et quand le Seigneur bénit la maison, когда Он благословляет домом, благословляет, bénit avec une maison, quand il bénit avec une maison, на небе там au ciel, просто радость переполняет. il y a juste une joie qui est remplie. Все радуются, все ангелы. Tout le monde, tous les anges sont contents. Ты увидел? Tu as vu? У него новая машина. On lui a donné une nouvelle voiture. Вау, и все ангелы. Waouh, tous les anges sont contents. Может быть, в какой-то Библии, в чьей-то Библии, может быть, есть. Peut-être dans la Bible de quelqu'un d'autre, c'est écrit, je ne sais pas. И в моей также, так не написано. Et dans ma Bible également, ce n'est pas écrit. Единственная причина для радости на небесах, La seule raison pour qu'il y ait la joie dans le ciel, когда души спасаются. quand les âmes sont sauvées. Аминь. Amen. Когда души спасаются, вот причина для радости. Если ты хочешь, чтобы Бог радовался и ангелы радовались, это когда люди приходят ко Христу.
Et si tu veux que les gens, Dieu et les anges puissent se réjouir, c'est quand les gens donnent leur vie, quand les gens viennent à Jésus. Поэтому рассматривай воскресенье именно этот праздник через эту призму. Voilà pourquoi tu dois regarder cette fête de la résurrection au travers de ce prisme. Он воскрес. Il est ressuscité Для меня, pour moi, чтобы теперь pour que maintenant, я стал его свидетелем. que je sois maintenant son témoin. Аминь. Amen. Он воскрес, он пришел ко мне, Il est ressuscité, он il вошел в est мою venu à жизнь, moi, il est он rentré dans ma показал vie. мне себе, Il m'a montré qui il est, он мне показал себя самого, il m'a montré qui il est lui-même, для того, чтобы теперь я, pour que maintenant moi, зная теперь его, le connaissant maintenant, будучи свидетелем того, что он делает, étant témoin de ce qu'il fait, il accomplit, теперь я мог пойти que je puisse aller, к другим, je vois d'autres также personnes рассказывать им et leur témoigner о том, что со мной произошло, о том, что он в моей жизни сделал. de ce qu'il a accompli dans ma vie. И эти также примут. Et ceux-là, ils vont également recevoir, Они тоже переживут его прикосновение. ils vont également vivre sa connexion И они также пойдут дальше. et ils iront ainsi de l'autre côté Это témoigner. твоя миссия на этой земле. C'est ta mission sur cette terre. Давайте встанем все вместе. Mettons-nous debout. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Бог благ. Le Seigneur est bon. Христос воскрес. Le Christ est ressuscité. Но для чего? Pourquoi? Для чего? Pourquoi? Он воскрес. Il est ressuscité. Но для чего? Mais pourquoi? Для чего? Pourquoi? Он воскрес. Il est ressuscité. Ради тебя, Pour toi, для того, чтобы ты мог другим говорить о его воскресении. pour que tu puisses parler d'autres personnes de sa résurrection. Он воскрес для вас, Il est ressuscité pour vous. чтобы вы также в вашем поколении могли принести людям Иисуса Христа. Et que vous, dans votre génération, que vous pouviez apporter Чтобы вы Jésus-Christ à могли d'autres людям personnes. показать, кто Иисус Христос. Que vous pouvez montrer à d'autres personnes qui est Jésus-Christ. Он не умирал на кресте просто так банально. Il n'est pas mort sur la croix de façon banale, juste comme ça. Нет. Non. Сын Божий. Le Fils de Dieu, Даже когда мы видим фотографии, рисуют как хотим, ничего страшного. même quand nous voyons les photos, quand les gens dessinent comme ils veulent, Просто это исторически, это было из-за уважения. Но Библия говорит, что его рис был снят с него. И делили его рис. Он был оставлен фактически без ничего. juste de façon historique, il dit que mais Jésus a été laissé abandonné, sans rien. Il a été nu, laissé, Без ничего. На sans самом деле. absolument aucun habit. Он все сняли с него. On a tout enlevé de lui, Ради тебя. à cause de toi, Ради меня. à cause de moi. Послушайте. Écoutez, Воскресенье это праздник. la résurrection, c'est la fête. Это праздник. C'est la fête. Слава Богу. Gloire à Dieu. Но послушайте. Mais écoutez-moi, Это праздник, который стоит очень дорого. c'est une fête qui a coûté très cher. Очень дорого. Très cher. Теперь ты свидетель. Maintenant que tu es témoin, Ты свидетель. tu es maintenant témoin. Я свидетель. Je suis témoin. Свидетель. Un témoin, Функция его sa fonction, прийти и рассказать то, что он увидит, то, что он слышит, то, что он знает. aller transmettre, témoigner ce qu'il a vu, ce qu'il connaît. Вы примете силу, Vous recevrez la puissance когда сойдет на вас Дух Святой. quand rentrera en vous l'Esprit Saint. И кем вы будете? Et qui vous seriez? Моими Vous serez свидетелями. mes témoins. Аминь. Amen. Свидетель. Témoin. Свидетель. Témoin. Ты свидетель. Tu es témoin. Ты свидетель. Tu es témoin. Свидетель, который молчит, он нарушает. Témoin, le témoin qui ne parle pas, il va à l'encontre. Свидетель, который прячет информацию, он нарушает. Le témoin qui cache l'information, il va à l'encontre de sa mission. Свидетель должен говорить то, что он знает, то, что он слышал, или то, что он пережил. Le témoin doit témoigner ce qu'il connaît, ce qu'il a vu et ce qu'il a passé au travers de lui. Будь верным свидетелем. Sois un témoin fidèle. Будь верным свидетелем. Sois un témoin fidèle. Будь верным свидетелем. Sois un Давайте témoin просто будем fidèle. молиться сейчас. Nous allons Аллилуйя, prier Господь maintenant. Бог. Аллилуйя, Господь, мы благодарим Тебя. Alléluia, Seigneur, nous te remercions. О, мы прославляем Тебя, Иисус. Oh Seigneur, nous t'élèvons. Спасибо за Твое воскресение. Merci pour ta résurrection. На кресте Ты сказал, совершилось. Sur la croix, tu as dit tout est accompli. Ты сказал, совершилось. Tu as dit tout est accompli. Если другие слова, они были обращены к конкретным людям, личностям или к Богу Отцу.
S'il y avait des mots que tu as adressés à d'autres personnes ou bien à Dieu le Père, to kada ti skadar savershilas mais quand tu as dit tout est accompli, eta kasalas nas et c'était par rapport à nous autres, là, ya все savershilas j'ai tout accompli для вашего искупления, pour votre salut, для вашего спасения, pour votre salut, для вашего прощения. pour votre pardon. Теперь у вас есть возможность Maintenant, vous avez la possibilité жить по-другому. de vivre d'une autre manière. Теперь у вас есть возможность Maintenant, vous avez la possibilité иметь настоящую свободу от любых оков. d'avoir la véritable liberté de n'importe quelle emprise. Какие бы ни были оковы, Peu importe l'emprise qui est sur vous. какие бы ни были оковы, Peu importe l'emprise qui est sur vous. Иисус Христос, Jésus-Christ, написано, il est écrit. смерть и все его оковы невозможно им было удержать его. L'emprise de la mort ne pouvait pas le retenir. Послушай, Écoutez, во Христе Иисусе en Jésus-Christ, у тебя есть свобода, tu as la liberté. у тебя есть сила достаточно Tu as assez de puissance для победы. pour avoir la victoire. Во Христе Иисусе En Jésus-Christ, ты имеешь защиту и безопасность. tu as la protection et tu es bien protégé. Во Христе En Jésus-Christ, ты можешь наслаждаться настоящей свободой. tu peux avoir la bonne liberté. Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur. Мы благословляем имя Твое святое на этом месте. Bénissons ton nom saint dans Мы cette foi. благословляем Тебя, драгоценный Бог. Nous te bénissons, cher Dieu. Ты воскрес из мертвых. Tu es ressuscité des Мы morts. оправданы. Nous sommes justifiés. Наши имена записаны в книге жизни. Nos noms sont écrits dans le livre de la Мы vie. идем на небеса. Nous allons au ciel. Мы теперь не боимся уже смерти. Maintenant, nous n'avons pas peur de la mort. Ибо смерть, Bien que la если mort, в свое время придет, si это elle vient только en son temps, переход. ça sera juste une manière de passer. Это переход из одной жизни в другую. C'est juste un moyen de passer d'une vie à une autre vie. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Но прежде чем мы придем к Тебе, Господи, Mais avant que nous venions à toi, у Тебя есть воля, tu as la у volonté, Тебя есть план, tu as un plan. у Тебя есть, Господь Бог, цель для нашей жизни. Tu as, Seigneur, un objectif pour nos vies. Для каждого из нас, Господь, есть цель у Тебя. Pour chacun d'entre nous, tu as un objectif. Твоя цель – это не наши страдания. Ton objectif, ce ne sont pas nos souffrances. Ты желаешь помогать нам на этой земле. Tu désires nous aider dans cette Как ты terre. помог, Господи, Марии. Comme tu as aidé Marie, Seigneur. Точно так же ты желаешь помочь каждому. De la même façon, tu désires aider chacun d'entre Как nous. ты сказал разбойнику, Comme tu as dit au malfaiteur, который услышал тебя, qui t'a entendu, который понял. qui a Ты compris. сказал ему, ныне же будешь со мной в раю. Tu as dit, maintenant là, tu seras avec moi au paradis. Сегодня ты говоришь каждому из нас. Aujourd'hui, tu dis à chacun d'entre nous, Есть шанс для каждого. il y a la chance pour chacun d'entre nous. Независимо, кем ты являлся, кем ты являешься. Cela ne dépend pas de qui tu es ou bien qui tu étais. Независимо. Ça ne dépend pas. Послушай, Écoute. если разбойник, который там по собственным проблемам, потому что он натворил, он там был заслуженно, он получил прощение, то ты здесь также имеешь право на прощение грехов. Et si le malfaiteur qui était sur la croix parce qu'il a fait de mauvaises choses, il a mérité, a pu être sauvé, toi aussi tu as le droit d'être sauvé. Все от тебя. Tout dépend de toi. Этот разбойник, Ce malfaiteur, несмотря на его жестокое сердце, ne pas regarder à son cœur qui était dur, потому что он был убийцей, parce que c'est quelqu'un qui tuait les gens. но он сказал Mais il a dit à l'autre, что ты засловишь его. pourquoi tu lui parles mal comme ça? Он здесь Il est ici. не по своей вине. C'est pas parce qu'il a fait Он quelque chose. плохого ничего не Il сделал. n'a rien fait de mauvais. А мы с тобою Mais toi et moi, здесь заслужены. nous sommes ici parce que nous le méritons. Он говорит, так нельзя. Il dit non, ne parle pas ainsi. Он не заслужит быть здесь. Il n'a pas mérité d'être ici. Разбойник, он верил, он знал, что есть Царство Божье. Le malfaiteur connaissait et croyait qu'il y a le royaume de Dieu. Не потому, что ты скрываешь себя за этой как скорлупой, за маской. C'est pas parce que tu te renfermes au derrière ton masque.
Разбойник, он прикрывался маской, он был убийцей, он был жестоким человеком. И все знали его как жестокого человека. Le malfaiteur était une mauvaise personne. Il se cachait derrière son masque. Tout le monde savait que c'était une mauvaise personne. Но он знал, Mais il savait что у Иисуса есть царство, есть рай. que Jésus a le royaume et qu'il y a... Смотрите, Иисус ему там о рае не говорил ничего. Jésus là-bas ne lui a pas parlé de son royaume. Иисус не сказал ему о своем царстве. Jésus n'a pas parlé de son royaume. Он разбойник. Il est malfaiteur. Все это время Tout ce temps, он знал, il savait что есть другое царство. qu'il y a un autre royaume. Он сказал: Господи, Il a dit, Seigneur, помяни меня, когда ты будешь в своем царстве. prends-moi quand tu seras dans ton royaume. Послушайте, Écoute-moi, есть люди, il y a des gens, ты можешь быть жестоким, ты одеваешь маску, я не знаю что. peux être Твою mauvais, жизнь, послушай, ты осознаешь внутри себя, что есть Бог. il y a des gens, tu peux mettre le masque, tu peux faire ceci, mais tu reconnais dans ton cœur qu'il y a Dieu. И Бог стучится в твое сердце. Et Dieu toque à ton cœur. Это твое время. C'est ton temps. Это твое время. C'est ton temps. Это твое время. C'est ton temps. Будь как этим разбойникам. Sois comme ce malfaiteur. Сними с себя эту маску жестокости. Enlève ce masque de mauvaises choses. Сними эту маску неверия. Enlève ce masque de sans foi. Ведь внутри. Crois à l'intérieur. Ведь внутри тебя. Crois à l'intérieur de Ты toi. знаешь, что есть Бог. Tu sais qu'il y a Dieu. Ты знаешь, что есть Бог. Tu sais qu'il y a Dieu. Ты знаешь, что есть Бог. Tu sais qu'il y a Dieu. И он обратился. Et maintenant, il s'est У тебя retourné. есть царство. Il a dit que tu as le royaume. Господи, Seigneur, вспомни обо мне, когда ты будешь в своем царстве. Я знаю, что ты будешь там. souviens-toi de moi quand tu seras Sonne dans ton à royaume. Souviens-toi de moi, je sais que tu Послушайте, seras là-bas. Écoute, это хорошее время. c'est un bon moment. Сейчас будем молиться вместе. Nous allons prier ensemble. Этой молитве простой. Cette Если я не буду prière. звать никого здесь, Je ne vais appeler à я хочу, personne чтобы мы ici. все просто молились. Je veux que nous prions nous Там, tous. где мы находимся. Là où tu te trouves. Послушай, Écoute-moi. этот разбойник, Et ce malfaiteur, он не спрыгнул с креста, чтобы встать на колени. il n'a pas sauté de la croix pour se mettre à genoux. Там, как он был, Là où il était. там он и говорил. Et c'est là-bas il a parlé. Там, где ты есть, Là où tu es. там ты можешь говорить. Et là où tu peux parler. Там, где ты есть, Là où tu es. там ты можешь говорить. Là tu peux parler. Просто мы обратимся к Иисусу Христу Et сейчас, nous allons все nous вместе, и retourner церковь, мы adresser все à вместе. Jésus-Christ, tous ensemble. Просто молись искренне, Prie de façon véridique. внутри себя, из сердца. À l'intérieur de toi, que ça part de ton cœur. Попроси, чтобы Он простил тебя. Demande qu'il puisse te pardonner. Давайте помолимся вместе со мной. Prions ensemble avec Это moi. простая молитва. C'est une prière simple. Это простая молитва, C'est une prière simple. но которая может изменить многое в твоей Mais жизни. qui peut changer beaucoup de choses dans ta vie. Давайте за мной повторите, пожалуйста. Priez après moi. Господь Иисус. Seigneur Jésus. Просто повторите за мной и просто верьте, Répète что après Бог moi. Он здесь. Et Господь croyez que Dieu est Иисус, ici. Jésus, Seigneur Jésus, благодарю Тебя je te remercie за это собрание, pour cette réunion, за это слово, pour cette parole, за Твое присутствие среди pour нас. ta présence parmi nous. Прошу Тебя, Je te demande, прости pardonne каждый мой грех. chacun de mes péchés. Прости все мои грехи, Иисус. Pardonne tous mes péchés, Jésus. Омой меня Lave-moi и очисти меня et purifie-moi своей кровью. au travers de ton sang. Стань моим Спасителем Deviens mon sauveur и моим Господом. et mon Seigneur. Будь Господом моей жизни. Sois le Seigneur dans ma vie. Веди меня Духом Святым. Conduis-moi au travers de ton Esprit Saint. Я хочу следовать за Тобою. Je veux marcher après toi. Помоги мне, Господь. Aide-moi, Seigneur. Благодарю Тебя Je te remercie за Твое прощение. pour ton pardon. За то, что Ты прямо сейчас принял меня. Du fait que tu m'as pris maintenant là. Ты принял меня, Господь. Tu m'as reçu en toi, Seigneur. Я теперь Je suis devenu maintenant Твой сын или Твоя дочь. ton fils ou ta fille. Благодарю Тебя. Je te remercie. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Послушайте, Библия говорит, Écoutez, la Bible déclare, после этого разбойник, cela, он там был. le malfaiteur était этого là-bas. Гвозди не выпали с автоматом,
du fait qu'il a reconnu Jésus, les On coups qui peut étaient sur sa main n'est pas tombé. Но Il est что-то resté sur уже la было croix. другое внутри него. Mais il y avait quelque chose de nouveau à l'intérieur de lui. Что-то другое внутри него. Il y avait quelque chose à Послушайте. l'intérieur. Écoutez-moi. Если ты был искренним, Et si tu as été véridique, Бог с искренним поступает искренно. Dieu avec ceux qui sont véridiques agit de façon véridique. Значит, что-то внутри тебя произошло. Ça veut dire qu'il y a quelque chose qui s'est passé à l'intérieur de Amen. toi. Amen. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего верования.